Как нарисовать очень милого котенка фломастерами? Нам не нужна никакая линейка. Начинаем рисовать кружочек полуовальный такой. Вот так вот. И вот так. Сделали? Вот такие вот. Начинаем рисовать. Когтики обязательно. И вот тут можем нарисовать вот такую вот штучку. Вот так. Это волосинки вот такие вот. Хотите, не рисуйте. Щечки у нас должны быть красными. Так. Вот это такая порода котят. Вот тут вы не видите, но тут нарисован глазик. Можете нарисовать серым, но у меня получилось так. Ну, вот такой миленький котеночек у нас получился. Повторяйте и ставьте лайки.